привет! Это Пуравида с Настей. Всего в 5 минутах ходьбы от нашего дома расположен парк, куда мы иногда ходим прогуляться и посмотреть на птиц, которые живут там на озере. И в сегодняшнем видео я хотела бы вам их показать. А на сегодня все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Пуравида!